Вітання усім з вами спеціальний формат обосвіє. Мене звати Олег Панюта. Традиційно ми спілкуємося на цікаві теми з важливими людьми. Сьогодні Мамука Мамулашвілі, українсько грузинський воїн, боєць, людина, яка очолює грузинський батальйон національний добровольного формування. Пане Мамука, вітаю. Вітаю вас. Багато про що хотів з вами обговорити, але тут якась дивна інформація від нашої сусідської країни словаччини з'явилася. Виявляється, ви планували чи плануєте там державний переворот? Про це говорять люди, наближені до нинішнього. Прем'єр-міністра Словаччини пана Фіцо, я його чесно кажучи, теж не дуже шаную за те, що він робив і з журналістами, і з громадянським суспільством, і за те, що він зараз говорить про Україну, за те, що він якшається з Росією, але державний переворот це достатньо серйозне обвинувачення. На який мозоль ви йому наступили? В принципі, заявлення зробив радник прем'єр-міністра. Это официальное заявление о том, что, в принципе, я собираюсь делать или намереваюсь сделать госпереворот. И для меня это неудивительно, после того, как официальная делегация Грузии посетила ФИЦО, это было вчера, и после этого они делают такое заявление, в принципе, которое до этого сделала грузинское правительство, грузинско-прорусское правительство. Ну, все делается в стиле Кремля, все обвинения, я думаю, против меня написаны э, в Кремле. И э, дальше директива уже пошла на Грузию, сейчас уже на Словакию. Я не удивлюсь, если с таким же заявлением э, э, выйдет и э, Венгрия и скажет, что я собирался делать там госпереворот. В принципе, все логично, исходя из того как против нас в последнее время борется русская пропаганда, сколько дезинформации распространяют, насколько бюджетно, не бюджетно, то есть все то, что делается против грузинского легиона. Так что, на мой взгляд, естественное заявление уже делает прорусская, прорусская группировка З словацької власті к сожалению словакі доволі серйозний політичний кризис на фоні цього вони намагаються перенести внимание на госпереворот. Точно такое ж євлення було і в Грузії. Тобто можемо говорити, що московські та кремлівські ідеологи і технологи зараз задіюють будь-які інструменти для того, щоб із середини європейську спільноту, європейську співдружність так само розхитати. В принципе, да. И, как мы видим, русские используют ту же методику, которую использовали на пространстве бывшего Советского Союза, в Грузии, в Украине и так далее. То есть для нас это не новое, для словаков это более-менее новое. Но ну, вчера ночью после заявления родника ФИЦО мне звонил ни один ни государственный телеканал и Я дав не одну інтерв'ю по поводу. Ну, звісно, це абсурд, це э, провокація Кремля ще раз. І я це підтвердив з э, неправильствами телевізіями. Мамука, ви згадали про урядову делегацію Грузинську, яка відвідала Словачину. Що зараз на батьківщині відбувається? Ви ж точно знаєте, слідкуєте, що там відбувається? Да, конечно, мы поддерживаем грузинский народ, мы всячески рядом с ним, мысленно, морально. Мы знаем, что грузинское общество, грузинское суспильство очень скоро победит в этой битве. И в Грузии в конечном итоге перевесит демократия, и мы будем идти теми же ценностями, которыми шли уже не один десяток лет практически после развала Советского Союза. Сейчас идут протестные акции, они не прекратились после того, как грузинское правительство сфальсифицировало выборы в свою пользу, и огромное количество молодежи и людей разного, разной возрастной категории сегодня стоят на улице и защищают свободу и демократию своей страны. Мамука, вы уже достаточно долгий час защищаете Украину, І е, віддаєте свої сили не тільки ви, і ваші побратими в грузинському легіоні, е, захищаючи Україну від російської навали. Як це перебувати в Україні, знаючи, що батьківщина так само потребує вашої допомоги? Я розумію, що зараз ви не можете туди потрапити, але це важко. Морально это очень сложно, особенно тогда, когда Грузия возбуждает криминальные справы на меня, тоже с обвинением в госперевороте и попытках убийства их идола русского олигарха Иванишвили. Были такие обвинения озвучены против меня в грузинском правительстве. Довольно сложно, потому что мы оставили Грузию более-менее свободной. Не было такой, скажем так, попыток укоренения диктатуры в Грузии было уже сменено правительство. И было правительство Иванишвили. Тем не менее, не было таких четких признаков, что мы идем пророссийским путем. Грузию берут пророссийским путем. Сегодня это очевидно. Конечно, нам хочется там быть. Но я бы сказал, что главная битва за демократию и за Грузию в том числе идет в Украине. И э, я бы попросил больше грузин присоединиться к этой битве. Э, несмотря на то, что грузинский легион ⁇ самое большое иностранное военное формирование, мы открыты для того, чтобы рекрутировать еще больше грузин, потому что это единственное место в мире, где сегодня можно защитить демократию физически. Мамука, я столкнулся якобы с премьером Ичкери и паном Закаевым, и он сказал, что самое в Украине сейчас створюється. Незалежні і справжні військові формування незалежної чкірі чи можна те саме сказати і про грузинських добровольців, які зараз тут відточують та свої навички, і так само на їхній основі буде майбутнє військове Грузії незалежне. Безусловно, это те люди, которые, во-первых, верят в демократию и несут те ценности, которые должны быть у цивилизованного человека. Это демократия, независимость и свобода. В первую очередь, и в физическую битву за демократию подвязываются только те люди, которые знают цену, а не просто слова. И это, безусловно, будущее Грузии. Эти ребята, будущее и политики Грузии, будущее и... Збройных сил Грузии. И э, на этом поколении должно э, вырасти еще много грузин, участь тому, что сделали эти ребята не только для своей страны. Мамука, а снова из вашего опыта, то, как действуют. Международные, интернациональные, так, добровольчі угруповання, утворення на війні проти Росії в Україні. В чому їхня особливість? Що українська війна показала? Який досвід вы можете залучити? Знаете, когда мы приехали сюда в 2014 году, украинской армии не было абсолютно никакого опыта, она только формировалась. И практически мы были первое иностранное формирование, которое приехала как группа и начала обучать украинских войсковых тогда еще. И у нас не было украинского досуда. Сейчас вместе с грузинским досудом у нас есть еще и украинский. И э, я могу сказать о грузинском легионе. Грузинский легион э, – это практически группировка войск из разных стран мира, и каждая страна вносит свой оттенок, свой опыт в грузинский легион. И э, он отличается тем, что э, каждый войсковый, приехавший сюда, скажем, я не знаю, из Британии, из Соединенных Штатов, он вносит свой опыт и э, мультинациональность э, формирования. Оно делает то, что э, э, это, этот опыт размешивается. И, э, в принципе, ребята, которые... Не були знайомі з українським досвідом, додають ще й український досвід, і це цих людей одним з найкращих воєнних на сьогоднішній день. Манука, ви сказали, що готові приймати новобранців до себе тих, хто готовий захищати Україну. А як ви сприймаєте заклик міжнародних партнерів українських знизити вік залучення до війни? Как вы щодо до мобилизации 18 25 личных до этого ставится? Я категорически против этого, потому что, знаете, мне пришлось участвовать в боевых действиях, когда мне было 14 лет. Я не могу сказать, что это хорошо отразилось на моем физическом здоровье или ментальном даже здоровье, потому что война оставляет свой след. Я думаю, есть поколение, которое должно вырасти вне этой войны. Uh, оно должно принимать участие, uh, должно принимать участие в помощи, они должны прекрасно понимать, что за них сегодня отдают жизнь, но 18-летних парней я бы не uh, брал на войну. Это будущее это будущий генофонд, который обязательно должен понимать, что происходит в их стране, кто отдал за них жизнь, но uh, они, мы должны сохранить им жизнь. Вот это моя суб'єктивна точка зрения. Я, я б, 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 был бы был против мобілізації 18 річних парнів. Ну, ви знаєте ситуацію в Україні, слідкуєте за тим, що відбувається, де Україна в якому секторі має той ресурс, який бы покрасив ситуацію з мобілізацією. Знаєте, я, я не зовсім зрозумів вопрос, если можна. Піліграні потрібні Україні потрібні люди, які мають воювати, де взяти тих чоловіків, які, яких не вистачає на фронті. Я думаю, у Украины есть э, потенциал, человеческий ресурс пока, чтобы не брать 18-летних, есть человеческий ресурс, который может с этим справиться. Плюс, э, если развивать направление, скажем, э, иностранных военных, которые потенциально могут приезжать и замещать вот этих 18-летних парней, э, можно было бы развить более вот этот напрямок, и больше иностранцев смогли бы... Приїхати присаднитися к тому, ж грузинського легіону або інтернаціональному легіону, і це дало б більше ресурсів опитних людей. Зараз багато говорять про те, що активна фаза військова вона незабаром має припинитися. Багато хто говорить про перемовини, Ніхто не знає, в якому форматі це може бути. Але якщо військові дії в Україні припиняться, Величезний потенціал українського війська, як ви бачите його використання, ясно, що захищати Україну і її кордони, але багато воїнів українських та вони повернуться додому. Як ви вважаєте, їм? Пряма дорога до НАТО. Їм пряма, я маю на увазі, да, до озброєних формувань. Вони ласий шматок для м, приватних армій. Чи все ж таки Україна має зробити все, аби ці люди залишилися і свій досвід передавали в Україні? Бізусно, Україна должна використовуватися це колосальний опыт, який був получен в огне практично. Еще я еще раз повторюсь, когда мы сюда приехали, доступа украинской армии, у украинских войсковых, было практически абсолютно никакого. Сегодня этот доступ больше, чем у любой армии любой страны мира. Так что я не говорю о технологиях, я говорю о том, какой опыт получили люди в боевых действиях. И это огромный опыт, который обязательно нужно использовать внутренне Украине, обязательно подготавливаться и подготавливать будущее поколение воинов, потому что Россия все еще остается на наших границах. И любой умовой договоренности с Россией должны быть только после полной деоккупации Украины. Это единственное, что обязательно условия, которые обязательно сохранить в Украине. Так что этот досуд должен остаться, конечно же, этим досудом. Будут делиться, будут делиться иностранцы, которые воевали здесь, и потом они уедут в свои страны. Будут также делиться украинцы, которые вполне возможно могут присоединиться к приватным военным компаниям, которые дозволены в таких странах, как Британия, Соединенные Штаты и так далее. Но основную массу этих людей нужно ре реинтегрировать в украинское общество, и надо обязательно этот опыт занять, и надо использовать этот опыт во благо Украины. Мука, багато хто в Європі розуміє, що поки Україна воює, Європа в відносній безпеці, але Європа все одно має готуватися до війни, тому що Росія так як себе поводить та, в з країнами Балтії, так як вона може себе поводити з Фінляндією. Це ж історично, ми бачимо і знаємо, як вона може вдіяти, чи готові чи готується Європа до війни, до збройного протистояння з Росією. Я был в этих странах, я разговаривал с воисковыми этих стран, прибалтийских стран, с воисковыми Польши. Знаете, они хотят как раз вот тот доступ, который получили украинские войны. Они очень с уважением относятся к украинским военным и к тому, что Украина может предоставить. Так что, я думаю, они не готовятся, ну, не готовятся физически сейчас, но подразумевают, что Россия может напасть э, на, скажем, страны Балтии. Э, и э, более-менее, скажем так, они пытаются привести свои э, войска в форму для сопротивления такому теоретически возможному нападку. Но моє запитання, чи вони роблять це активно? Бо відчувати, що це колись може статися це одне. А коли ворог на порозі і це не дай Боже може статися вже завтра. Бо те, як вони руйнують кабелі підводні, те як вони готують диверсії зараз в багатьох країнах і готували, і це ж продовжується, та кількість агентів, так ФСБшних, які зараз по всіх європейських країнах, це ж колосальна кількість людей, і це колосальний. подготовочный процесс до того э, неминующего, как багато кто утверждает, так сбройного конфликту в будущем, че Европа разумеется, сейчас? Знаете, к сожалению, мне кажется, что некоторые страны готовятся, основные страны, которые потенциально могут стать добычей России, они к этому не готовятся, и это связано с огромными рисками, это связано с европейской безопасностью, и э, некоторые из них осознали экзистенциальную опасность для Европы, России, но я не вижу тех сигналов, которые есть в Польше, скажем, которая закупает огромное количество вооружения, современного вооружения у Соединенных Штатов, у других стран НАТО и более интенсивно готовится, потому что она находится на границе с Украиной. Таких знаков я не видел в других странах, к сожалению, они более Мягко относятся, они думают, что это локальный конфликт, и он ни в коем случае распространяться не будет. Хотя так все думали, когда это началось в Грузии, и даже не распространяли информацию об этом. И все, что мы увидели, это халатное отношение к тому, что происходит в любой другой стране, приводит к еще большей войне. И такое отношение со стороны европейских стран по отношению к Грузии привело то, что мы получили полномасштабную войну в центре Европы. И в последующем эта война может стать еще масштабнее. Она не станет меньше, если Россия не будет полностью подавлена, не будет разоружена и не будет дефрагментирована. Она должна э, дать свободу тем странам, из которых она сегодня состоит и которые не имеют ничего общего с Россией. Мамука, вы точно фокусируетесь за ситуацией на украинском фронте. Ваша оценка действий. Почему мы потихоньку, все-таки, потроху отступаем на донецком направлении? Все очень логично. Ну, мы держимся за счет нашего патриотизма. Мы держимся за счет этой внутренней силы. Но кроме этого, нам нужна логистика, нам нужно вооружение. Нам нужно очень много вооружения. И этого вооружения мы в достаточном количестве не получаем. Особенно в последнее время. Когда мы не получаем это вооружение, нам приходится делать это жизнями людей. К сожалению, это факт, и то, что сегодня происходит в Украине, это происходит только потому, что мы не получаем достаточно вооружения от наших дружеских, партнерских стран, таких как Соединенные Штаты или любые другие, которые сегодня более-менее снабжают Украину. Мамука, ви знаєте, що е, головнокомандувач Сирський призначив Михайла Драпатого керівником напрямку на Хортиці. Да, він є командувачем сухопутних військ України. Чи ви знайомі особисто з паном Михайлом, чи зможе пан Драпатий стабілізувати ситуацію на фронті? О, я особисто незнаком, но я сказать, не знаком, але я можу сказати, що без відповідного вооруження не має сенсу міняти зараз людей. Если у нас не будет соответствующем количестве того оружия и та специфика, которая нам сейчас нужна, я думаю, кто бы не был бы назначен, в данный момент он не сможет внести переломное какое-то э, звено в войне. Ну, э, снова же, про сброю наши партнеры говорят. То есть, начнем с этого, Франция заявила, что миражи, да, та, или такие, какие она обещала в том роте. Цьогоріч на перші три місяці цього року вони все ж таки точно потраплять в Україну? Як на мене, це так знаєте почайні ложечці. Але ви вчилися у Франції, та ви маєте дипломатичну освіту. Наскільки ось такі сигнали від французького уряду, наскільки вони є важливими для того, щоб розуміти, що Україна буде і далі підтримуватися Європою? Я надеюсь, что это сказано серьезно. Я могу сказать одно, что русская пропаганда во Франции работает на все сто процентов. И очень много французов, к моему большому сожалению, еще тогда, когда я учился, это в 2004-2005 года, они поддерживали Россию. И нам очень много приходилось разговаривать о том, что Россия напала на часть Грузии она оккупировала часть Грузии довольно сложно было дать понять э, европейцам, что Россия в этом веке занимается захватнической войной. Э, тем не менее Франция показала свою помощь, и я надеюсь, что это не просто слова и это не просто для того, чтобы Украина держалась на плаву. А будет делаться все возможное со стороны европейских стран. В тому числі і Франції, щоб Україна змогла в цій війні ну до Франції. Сьогодні, наприклад, приєдналася Німеччина, бо в бундестаг проголосував за додаткові три мільярди євро, які вони мають відправити на допомогу Україні. Кілька днів тому е, італійський парламент складно ще, але тим не менше, проголосував про продовження надання військової допомоги Україні. навіть Ізраїль. Та прийняв рішення передати Петріоти ну в частину складову від від установок Петріот в Україні. Це говорить про те, що потрохи ситуація змінюється. До речі, чи ви е, маєте точку зору власне, чому Ізраїль змінив своє ставлення? Бо до цього зброю вони не хотіли нам постачати Ну, після того, після останніх явлений, коли, в принципі почалась дестабілізація в Ізраїлі, після того ані э, поняли наскільки. Э, неправильно себя вели по отношению к Украине, когда не передали вооружение. Я надеюсь, израильское правительство получило тот урок, который даст ей возможность в будущем намного интенсивнее помогать Украине. То, что касается европейских стран, по мере того, что Соединенные Штаты умеренно начали передавать помощь, начали активировать европейские страны, на мой взгляд, это неплохо, это наоборот хорошо. И э, я надеюсь, они смогут осилить э, ту часть вооружения, которая дол должно было приезжать из Соединенных Штатов. Они смогут передать э, количество и настолько же, сколько должны были передать Соединенные Штаты, пока Трамп объявил вот эту это трехмесячное переосмысление э, помощи своим партнерам. Так что, в принципе, мы ждем э, опять же реакции Соединенных Штатов, І надіємося, що європейські країни стануть ще более активними впоміщі. А наскільки ви вважаєте, оця реакція Трампа або ці перші дії Трампа на посаді президента? Наскільки вони мобілізували Європу? Наскільки вони підштовхнули її до того, що треба тепер більш активно займатися тим, чим займалися до цього штати? Знаєте, Європа знаходиться на граніці між варварами і Україною? И они прекрасно должны понимать, что они не на другом континенте, как Соединенные Штаты. Они должны прекрасно понимать, что Россия несет самую большую опасность, намного большую опасность, чем в свое время несла фашистская Германия. И они должны этому сопротивляться. Они должны начинать, во-первых, производить вооружение, которое, сфера которого практически спала в странах НАТО, в европейских странах, в европейской части стран НАТО, и э, они должны стать более активными. Так что, на мой взгляд, я бы не сказал, что это очень хорошо то, что делает Трамп, но это разбудило э, европейские страны и побудило, их больше, и побудило им больше интенсивности в помощи Украине. Мамука, розкажіть, будь ласка. Ми просто говорили з вами про е, міжнародний і про інтернаціональний легіон. Розкажіть, будь ласка, чи європейці знають про е, те, чи ми займаєтесь, про про вашу не, про грузинське добровольче угруповання, і чи складно до вас потрапити? Що для цього потрібно? Як ви ведете цю роботу в Європі? Есть у нас рекруты и из европейских стран. Знаете, мы более предпочитаем ребят, которые приезжают из Грузии, потому что они более стабильны в том вопросе, чтобы оставаться на долгий период Украины. К сожалению, представители европейских стран остаются в Украине не более 3-6 месяцев. Вот. Представители, приехавшие из Грузии, они намного дольше остаются и намного дольше их хватает, потому что они привыкли к такому, э, к такому виду боевых действий. Они не раз проходили это в Грузии и э, освоиться здесь им намного легче очень большая помощь, конечно, из европейских стран, приехавших добровольцев, но также приезжают и много провокаторов, к моему сожалению, и я сам с этим сталкивался, которые занимаются просто провокациями украинской армии. Скажем, представители Венгрии я не раз встречал, которые занимались провокациями. Также Британии. И это довольно сложно, это сложно озвучивать медийно даже, но это факт, и мы с этим столкнулись. Так что, в принципе, ну я для грузинского легиона предпочитаю ребят, приехавших из Грузии, во-первых, потому что они получили свой боевой досвід в миссиях таких, как иракская миссия или афганская миссия, а также прошли боевые действия в Грузии, и они более-менее уже снабжены тем багажом знаний, которое нужно для войны в Украине. Але вони точно розуміють, що, потрапляючи на війну в Україну, додому вони повернуться не швидко, тому що поки нинішній нинішні уряд та в Грузії, їм одна пряма дорога, на жаль, якщо вони вирішать повернутися додому. Знаєте, я ще раз повторюю: вони прекрасно розуміють, що це єдине місце, де вони можуть захистити Грузію. І тому і приїжджають сюди, а не тому, щоб в скором времени попасть в Грузию. Мамука, я дякую щиро вам за розмову. Спасибі велике за те, що ви робите. Дякую, що захищаєте Україну. Дякую, що представляєте Україну у Європі. Мамука, Мамоасвілі, керівник грузинського добровольчого батальйону, був моїм спорозовником. Дякую щиро. Дякую, дякую дуже. Дякую.